Три страшные причины детского храпа. 1. Причина храпа – аденоиды. Миндалины – это скопление лимфоидной ткани в нашей глотке. Это одни из наших первых защитников против бактерий и вирусов. Но бывают ситуации, когда сами миндалины становятся жертвой микробов. Они воспаляются и увеличиваются, перекрывая дыхательные пути. В этом случае говорят о так называемых аденоидах. Аденоиды затрудняют дыхание, что и проявляется храпом во сне и постоянно открытым ртом в течение дня. Но храпом дело не заканчивается. Аденоиды часто приводят к воспалительным заболеваниям уха, средний отит, глотки, тонзиллит и носа, атрофический ринит. Что делать? На первых стадиях заболевания лечится консервативно, промывание носа и миндалин, применение местных противомикробных и противовоспалительных препаратов. На поздних стадиях прибегают к хирургическому лечению. Сегодня это элегантные малоинвазивные методики. Врач с помощью специальной трубочки с камерой, эндоскопа, проникает в носоглотку и убирает гипертрофированную лимфоидную ткань любым способом. Лазерная абляция, каутеризация, банальное вырезание, тонзиллэктомия. 2. Причина храпа – эпилепсия. Эпилепсия – это заболевание, при котором возникают судорожные припадки, сопровождающиеся потерей сознания, а также непроизвольным мочеиспусканием, слюноотделением и тому подобным. Это связано с появлением очага-патологической электрической активности в мозге. Причем тут храп? Спросите вы. Во-первых, у детей с эпилепсией в принципе повышен риск первичного храпа и обструктивного апноэ, когда дыхание просто останавливается. Во-вторых, во время припадка язык может западать, а слюна затекать в верхние дыхательные пути. Это обуславливает нарушение проходимости дыхательных путей, что и является причиной храпа. Чаще он появляется после припадка, когда восстанавливается нормальная работа дыхательной мускулатуры. Блокирование дыхательных путей может привести к развитию острой дыхательной недостаточности и смерти. Что делать? Если вам кажется, что у вашего ребенка эпилепсия, немедленно к неврологу. Ребенку проведут суточный электроэнцефалографический мониторинг с помощью особого устройства, шапочки с электродами, которые будут измерять электрическую активность в мозге. Если выявится характерная картина эпилепсии, назначат лечение. На сегодняшний день существует огромное количество эффективных лекарственных препаратов, которые не допускают появления очагов патологической импульсации. 3. Причина храпа – заднее положение нижней челюсти. Ретрогнатия – это врожденный дефект челюстной системы, при котором нижняя челюсть с языком смещается назад, что приводит к частичному перекрытию верхних дыхательных путей в положении лежа на спине. Это и является причиной появления храпа. Что делать? При незначительной ретрогнатии возможно применение консервативных средств, например, специальной капы, которая в течение ночи удерживает правильное положение челюсти. Но, конечно, радикальной методикой, позволяющей исправить ситуацию навсегда, является оперативное вмешательство. Хирурги производят остеотомию, рассечение костей челюсти в определенных местах и исправляют прикус. Источник – Здоровье Mail.ru. Благодарим вас за внимание.